лукоморье дуб зеленый, золотая цепь на дубе том, и днем, и ночью вот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песнь заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дом видений полный. Там о заре прихлынут волны на брег песчаный и пустой. И 30 витязей прекрасных чередой из вод выходят ясных, и с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя. Там в облаках перед народом через леса, через моря колдун несет богатыря. В темнице там царевна тужит, а бурый волк ей верно служит. Там ступа с бабою Егой придет сама собой. Там царь Кощей над златом чахнет. Там русский дух, там Русью пахнет. И там я был, и мед я пил. У моря видел дуб зеленый, под ним сидел и кот ученый свои мне сказки говорил. Одну я помню, сказку эту поведаю теперь я свету. Жил старик со своей старухой у самого синего моря. Они жили в ветхой землянке ровно 30 лет и 3 года. Старик ловил неводом рыбу, старуха пряла свою пряжу. Раз он в море закинул невод, пришел невод с одной тиной. Он другой раз закинул невод, пришел невод с травой морской. Третий раз закинул он невод, пришел невод с одною рыбкой, с непростою рыбкой, золотою. Как взмолится золотая рыбка, голосом молвит человечьим: отпусти ты, старче, меня в море, дорогой, за себя дам откуп, откуплюсь, чем только пожелаешь. Удивился старик, испугался. Он рыбачил 30 лет и 3 года и не слыхивал, чтобы рыба говорила. Отпустил он рыбку золотую и сказал ей ласковое слово: Бог с тобою, золотая рыбка, твоего мне откупа не надо. Ступай себе в синее море, гуляй там себе на просторе.
Воротился старик ко старухе, рассказал ей великое чудо. Я сегодня поймал было рыбку. И золотую рыбку, непростую. По-нашему, говорила рыбка, домой в море синее просила. Дорогою ценою откупалась. Откупалась, чем только пожелаю. Не посмел я взять с нее выкуп. Так пустил ее в синее море. Старика старуха забранила. Дурачина ты, простофиля, не умел ты взять выкупа с рыбки. Хоть бы взял ты с нее корытой. Наша-то совсем раскололась. Пошел он к синему морю. Видит, море слегка разыгралось. Стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка и спросила: чего тебе надобно, старче? Ей с поклоном старик отвечает: смилуйся, государыня рыбка. Разбранила меня моя старуха, не дает старику мне покою. Надобно ей новая корыта. Наша-то совсем раскололась. Отвечает золотая рыбка: не печалься, ступай себе с Богом. Будет вам новая корыта. Воротился старик ко старухе, у старухи новая корыта. Еще пуще старуха бранится. Дурачина ты, простофиля. Выпросил, дурачина, корыто. В корыте много ли корыски? Воротись, дурачина ты, рыбки, поклонись ей, выпроси уж избу. Вот пошел он к синему морю. Помутилось синее море. Стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка,
спросила. Чего тебе надо, старче? Ей старик с поклоном отвечает. Смилуйся, государыня Рыбка. Еще пуще старуха бронится, не дает старику мне покою. Избу просит сварливая баба. Отвечает золотая рыбка. Не печалься, ступай себе с Богом. Так и быть, изба вам уж будет. Пошел он ко своей землянке, а землянки нет уж и следа. Перед ним изба со светелкой, с кирпичную беленую трубою, с дубовыми тесовыми воротами. Старуха сидит под окошком, на чем свет стоит, мужа ругает. Дурачина ты, прямой простофиля. Выпросил простофиле избу. Воротись, поклонись рыбке. Не хочу быть черной крестьянкой, хочу быть столбовой дворянкой. Пошел старик к синему морю. Неспокойно синее море. Стал он кликать золотую рыбу. Приплыла к нему рыбка, спросила. Чего тебе надо, старче? Ей с поклоном старик отвечает. Смилуйся, государыня Рыбка. Пуще прежнего старуха вздурилась, не дает старику мне покоя. Уж не хочет быть она крестьянкой, хочет быть столбовою дворянкой. Отвечает золотая рыбка. Не печалься, ступай себе с Богом.
Обратился старик ко старухе. Что ж он видит? Высокий терем. На крыльце стоит его старуха в дорогой собольей душегрейке. Парчевая на маковке кичка, жемчуги огрузили шею, на руках золотые перстни, на ногах красные сапожки. Перед нею усердные слуги, она бьет их, за чупрун таскает. Говорит старик своей старухе. Здравствуй, барыня, сударыня, дворянка. Чай теперь твоя душенька довольна. На него прикрикнула старуха, на конюшне служить его послала. Вот неделя, другая проходит. Еще пуще старуха вздурилась. Опять к рыбке старика посылай. Воротись! Поклониться рыбке! Не хочу быть столбовой дворянкой! Хочу быть вольною царицей! Испугался старик, взмолился. Что ты, баба? Белевая белая. Не ступить, не молвить не умеешь. Насмешишь ты целое царство. Осердилась пуще старуха, по щеке ударила мужа. Как ты смеешь, мужик, спорить со мною? Со мною, дворянкой столбовой! Ступай к морю, говорят тебе честью, не пойдешь, поведут по неволе. Старичок отправился к морю. Почернело синее море. Стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка, спросила. Чего тебе надобно, старче? Ей с поклоном старик отвечает. Смилуйся, государыня рыбка. Опять моя старуха бунтует. Уж не хочет быть она дворянкой, хочет быть вольною царицей. Отвечает золотая рыбка. Не печалься, ступай себе с Богом. Добро будет старуха царицей.
Старичок к старухе воротился. Что ж, пред ним царские палаты. В палатах видит свою старуху. За столом сидит она царицей. Служат ей бояре да дворяне, наливают ей заморские вина, заедает она пряником печатным. Вокруг ее стоит грозная стража, на плечах топорики держат. Как увидел старик, испугался. В ноги он старухе поклонился, молвил: здравствуй, грозная царица. Ну, теперь твоя душенька довольна. На него старуха не взглянула, лишь с очей прогнать его велела. Подбежали бояре и дворяне, старика за шеи затолкали. А в дверях-то стража подбежала, топорами чуть не изрубила. А народ-то над ним насмеялся. По делам тебе, старый невежа! Пред тебе, невежа, наука! Не садись не в свои сани. Вот неделя, другая проходит. Еще пуще старуха вздурилась, царедворцев за мужем посылает. Старика, привели к ней, говорит старику старуха: воротись, поклониться рыбке. И хочу быть вольною царицей, хочу быть владычицей морскою, чтобы жить мне в океане море, чтоб служила мне рыбка
золотая. И была бы у меня на посылках. Старик не осмелился перечить, не дерзнул поперек слова молвить. Вот идет он к синему морю, видит на море черная буря, так и вздулись сердитые волны, так и ходят, так воем и воют. Стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка, спросила: Чего тебе надобно, старче? ей старик с поклоном отвечает: Смилуйся, государыня рыбка. Что мне делать с проклятою бабой? Уж не хочет быть она царицей, хочет быть владычицей морской, чтобы жить ей в океане море, чтобы ты сама ей служила и была бы у нее на посылках. Ничего не сказала рыбка, лишь хвостом по воде плеснула и ушла в глубокое море. Долго у моря ждал он ответа, не дождался, к старухе воротился. Глядь, опять перед ним землянка, на пороге сидит его старуха, а пред нею разбитая коробка.